конечно, мы же сюда и приезжаем. Мы приехали в больницу, в поликлинику. Нет, будет ждать. Кто у нас сегодня идет в поликлинику? Ну расскажи, Ванюш. Ты? А что у тебя случилось? Нос, да, скажи. Нос у нас случился. Уже вторую неделю, то есть, ну, вернее, уже 2,5 у нас, наверное, обострение аденоидита. Вот идем к лору, потому что дома уже не справляемся. Нужно точный диагноз, если аденоидит, в каком состоянии, что делать. Потому что мы уже 2 недели дома, в сад не ходим. Все, вот наша больница, мы заходим, заходи. Вот мы пришли. Где-то много. Вот мы сидим здесь внизу, возле маленькой кафешки. Потом будем идти, возьмем что-то попить и капучино. Сейчас ждем доктора, да, Ванюш? Там очередь. Ну, видео аденоидит. Мой опыт, что я с этим делаю. В общем, у меня такой он острый, ярко выраженный именно вот у Ванюши, 3-го ребенка. И 2-го тоже Сашоньки был, но буквально год такой был. Вот, тоже в острой форме. А вот Ванюши начался поздно, вот осенью только начался, это ему уже 4 года, у нас он только начался. Вот. Сказали набираться терпения. До 7 лет точно. Плюс еще поздно начался тут. Вот. Ну, расскажу, что нас купим. Вот у нас купились булочка с вишней, завтрак. У нас номер 6, 106. Нашел? Вот, смотри вперед. Так. Вот мы сейчас идем, нас направили на анализ развернутый, потому что у нас все-таки это не обострение аденоидита, а все-таки больше похоже на присоединилась, в общем, бактериальная инфекция. Вот, в пазухах причем уже, то есть даже не в носу. Вот нам тут написали показания. В общем, сейчас дадим, будем видеть, если она бактериальная действительно уже что в кровь, тогда придется не обойтись без антибиотикотерапии. Если нет, то будем местно просто лечить, продолжать 5 дней, а дальше будет видно опять. Вот у нас здесь кровь. Снимаю. Детки плачут. Все, мы сейчас пойдем. Видишь, игрушки? Ой, можешь рыбок посмотреть, Ванюш. Кровь. Ванечка кровь давать не любит. Ну, большинство деток, но он меня прям очень не любит. Прям очень-очень. Его обычно всегда держат 2 человека, 2 медсестры. Так он бьется и вырывается. Вот так. Поэтому будем сейчас держать. Ванюш, по-моему, ты немножко подрос, Ванюшка. Подрос из-за машинка нормально. А эту можем... Переполнено, очень много деток, все болеет. Май месяц. Вот за грудное вигодовування. Да, скучно. Вот напомню мамам будущим относительно, естественно, кормления. Вот, кормите обязательно деток грудью. А это что, батарейка? Вот видите, какие классные пластыри детские. Мы взяли. Вот мы вниз спускаемся. Да, идем. Здравствуйте. Можно нам миленосик. Так, синупред сироп. Это для детей. Так, и изофра. Да, Ванюшка. Что ты хочешь? Конфетки?
Ой, еще есть малоежки у вас. Ой, а можно еще 3 малоежечки? Ну вот нам тут странный яд. Мы везде снимаем, да? Все, мы уходим. Вот микрорайончик, все поделали. Едем домой. Спешим, потому что мне сейчас еще Сашуньку забирать из школы. Вот, и тоже нужно срочно ехать к другому врачу, потому что у нее пломба выпала и уже побаливает зуб. Думала ничего не делать, потому что наш личный врач будет вот 12-13 мая. Но вчера у нее уже были болевые ощущения. В общем, у нас сегодня день подтягивания здоровья и хождения по врачам. Вот так, да. Всем еще раз здравствуйте. Все, мы поехали.